Я считаю, что все изменения там кардинально важны. Ну, конечно, особо важны изменения, которые закрепляют независимость страны. Все-таки мы единственная страна в мире, которая добровольно отдала свою независимость на откуп комитету даже такой уважаемой организации, как Организация Объединенных Наций. Комитет — это 16 человек. Мы знаем, как набирается большинство в комитетах и даже на сессиях Генассамблеи ООН. Вы все об этом знаете. Вы все об этом знаете. Но что касается второго важного момента, это, видимо, то, что все-таки мы здесь закладываем защиту от дурака, как это в теории машины механизмов. Профессора всегда объясняют простыми словами, чтобы кто бы ни пришел к власти у нас, стал президентом на следующий год, он не смог развернуть страну назад, потому что на самом деле сегодня действующая конституция, она вовсе не парламентская, это фактически президентско-парламентская конституция и страна. И за 5 лет при желании я мог развернуть течение страны в любую сторону. И иногда было желание, конечно, вернуться и к президентской системе, потому что за 5 лет, если бы у меня была президентская власть, президентская система, конечно, мы большего добились бы. Большего. Но раз мы уже сказали А, то надо говорить Б и идти дальше, то есть направление парламента. Ну, на самом деле, спасибо за такой подробный уже рассказ. Не часто такая пресс-конференция, когда такое большое количество вопросов. Если позволите, вопрос касается базы карт. Недавно, да, вы говорили о том, что возможно, да, будет прекращена аренда. При этом речь идет о достаточно длительном еще сроке. Вот почему именно сейчас вы такой вопрос подняли, да, при том, что еще достаточно много времени до конца срока аренды, и какие перспективы в этом направлении? Спасибо. Ну, вы знаете, у нас такая страна, где лучше, когда люди все знают. И там как раз вопрос шел, по-моему, перед этим был разговор по американской базе, о том, что не жалею, что мы вывели американскую базу. Я хочу еще раз повторить, что не жалею, потому что помню, прилетаешь в аэропорт Манас и видишь военные бомбардировщики, самолеты. Ну, было неприятно на душе. Вроде приезжаешь в Бишкек, а оказываешься в совсем другом аэропорту. И по базе Канта, я думаю, люди должны знать, что срок аренды через 15 лет заканчивается. Ну, и люди должны знать, что предварительный договор заключен был между Бакиевым и руководством России на 49 плюс 25. Хотя вы знаете, что Бакиев сделал наоборот. Но почему я об этом сказал? Я всегда говорю, как есть. И в том числе, вот вы слышите про оригинал Конституции. Вот сейчас Конституция, тоже у вас вопросы вызывала, я помню. После внесения изменений, как положено, все экземпляры будут подписаны и будут уже храниться. Я вам обещаю.